Рубрика «Поджигатели шалашей». Руслан, как мне сказали очевидцы, 15 лет назад вы были поджигателем в шалаше. Расскажите, зачем вы сегодня снова устроили огонь? Ну, вы знаете, что придет бабушка и даст вам пиздюлей. Я 15 лет этого ждал. Вы понимаете, что вы делаете? Это риск, это большой риск. Да не рискую, тут ни при чем. Ну, вы, конечно, даете. Тухнет костер, помогите лучше распалить. Что-то у вас он не горит. Не говорю, потому что глазили. Кто вас мог сгладить? Соседи? Отсюда по-любому. Вот так. Где огонек? Я не вижу. У вас что, сегодня купало?